23 года назад, в 90-м году, в ночь с 19 на 20 января, советское руководство, которое теряло возможности управления страной, ввели в Баку контингент регулярных войск, которые в одну ночь уничтожили более 150 мирных жителей и более 700 человек было ранено. Я хочу подчеркнуть, что были убиты не политики, не какие-то деятели, не кто-то, кто высказывал свои мысли, а были убиты просто рядовые граждане города Баку, мирные граждане, в том числе и события, которые потрясли весь мир, были и убивали представителей скорой помощи, то есть врачей, которые исполняли свой служебный долг. Танками переезжали через машины, в которых сидели люди. То есть это была акция устрашения. Видимо, на примере Азербайджана, на примере Баку советское руководство хотело усмирить и другие народы, которые входили в состав Советского Союза. До Баку был Вильнюс, до Баку был Тбилиси, но там жертвы не приобрели столь значительного масштаба, как это было в Баку. Хотя, конечно, любая жертва, любая смерть, любой уход любого человека из жизни не по своей воле, а по вине других людей, это, конечно, большая трагедия. В то время мы все жили в одной стране, и было очень трудно осмыслить, что же происходит на самом деле. Но именно день 20 января для азербайджанского народа стал той красной чертой, тем Рубиконом, после которого стало понятно, что жить в этой стране вместе больше будет невозможно. Конечно, прошло еще какое-то время, прошло время для осознания, и, конечно, каждое новое поколение, а прошло уже 23 года, будет оценивать этот факт истории, нашей общей истории, потому что мы жили в одной стране, и, конечно, анализировать его и, видимо, давать оценки, исходя из того времени, в котором они живут. Но для нашего поколения, для людей, которые жили в идеологии Советского Союза, воспитывались в ней, конечно, в рамках одной страны убивать своих граждан за то, что они с чем-то не согласны, даже у самых лояльных людей, даже у людей, которые работали на государственную систему, вызвало, конечно, полное отторжение и понимание того, что эта идеология, эта страна обречена. Поэтому день 20 января является одним из важнейших дней не только в истории азербайджанского народа, но и всего Советского Союза. Мы никогда не забудем тех людей, которые отдали свою жизнь за свободу и независимость сегодняшнего Азербайджана. Азербайджанский народ никогда не забывает свою историю, свои и победы, свои поражения, свои праздничные дни, своих выдающихся людей. И сколько будет существовать азербайджанский народ, столько мы будем вспоминать день 20 января и отдавать дань погибшим в этот день. С 19 на 20 января на ночь советская армия, можно сказать, что напал в Баку, потому что это действительно как было нападение, как в другую страну, к сожалению, не против своих мирных граждан. Это, наверное, был акт устрашения, чтобы остановить распад СССР. Многие политики обвиняют Горбачева в этих событиях, в Вильнюсе, Тбилиси, особенно в Баку, потому что не за что умерли мирное население. Но у меня такое точка зрения, что Горбачев, если не пошел бы на это, я думал бы, его самого, так сказать, консерваторов коммунистической партии, его самого убирали бы. То есть можно сказать, что может быть остановилась бы даже, так сказать, перестройка. Не пошел бы до конца. Но так все равно, чтобы продолжить свою политику, так убивать мирных граждан, все равно нельзя было. Агрессия против Азербайджана и ее жертвы никогда не будут забыты. Гейдар Алиев.
Именем Гейдара Алиевича я издала вот эту книгу. И из нескольких стихов, из 3 стихотворений я прочту вам несколько четверостишей. Посвящается памяти жертв январских событий 1990 года в Баку. Анаветан, ты в траур облачилась, рассыпала цветы на тротуар. Ты расскажи мне, что с тобой случилось, кто нанести посмел тебе удар. Али есть жертв, здесь взрослые и дети, расстрелянные символы любви. Кто уготовил эти злые сети? Ответит, кто за горести твои? О чем плачет Тар, посвящая шахидам Азербайджана? Скрипит на ветру карагач, и высится к солнцу чинар. Чинар говорит, мужайся, не плачь, послушай, о чем плачет Тар. Арена войны Карабах. Зачем нам арена войны? С войны не вернутся сыны, те, что подрастали в горах, в газах. Ходжалы, Каракент, дороги из траурных лент. В горах, где сыны подросли, с войны те сыны не пришли. В честь каждого сына фонтан, фонтаны родительских слез. Мужайся, наш Азербайджан, страна поэтических роз. Скрипит на ветру карагач, и высится к солнцу чинар. Не плачь, карагач, мужайся, не плачь, послушай, о чем плачет Тар.